Сергей Седов. Сказки про королей. Король проваливается. Жил-был король, очень хороший, и вот провалился он как-то в яму. А вместо него королем стал один плохой вельможа. Он бил всех и выгонял из домов. Сначала жители терпели жестокость и несправедливость от нового правителя, но потом их терпение кончилось. Они пошли к самому краю страшной ямы и пожаловались доброму королю. «Чем же могу вам помочь?» – вздохнул бедный король. «Я ведь даже из ямы вылезть не могу». И как только он это сказал, на него протянулись 1000 рук и вытащили короля из глубокой ямы. «Спасибо вам, друзья мои!» – заплакал он от счастья. И пошел он к плохому вельможе, взял его за шиворот и забросил в ту самую яму. И никто его не стал оттуда доставать. Король поет ля-ля-ля. Жил-был король, был у него сад, а еще у него было море. Так, подумал король, сад у меня есть, море есть, телевизор есть, магнитофон есть, выходит, у меня есть все. И он начал танцевать и петь ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. А сад полить забыл, и сад засох. И король продолжал танцевать и петь ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Вдруг он оступился и бултых в море. Вылез на берег, ногами затопал, закричал на море, как будто оно виновато. Море обиделось и ушло. Опомнился король, да поздно. Ни сада, ни моря. Теперь он уже не поет свое ля-ля-ля-ля. Нет настроения. Король забывает. Жил-был король, у него была очень плохая память. Вышел он как-то из дворца, а куда – забыл. Куда же, думать, я пошел? На войну? Не похоже. Только вчера подписали мирный договор. А вдруг они вероломно, без объявления? Собрал король войско и зачем-то… А зачем забыл? Ребятушки, говорит, спойте что-нибудь для души. Заслушался король. А в это время войско соседнего короля вероломно напало на его королевство. Но король совсем забыл, что соседи его злейшие враги. Он подумал, что они тоже петь хотят. Подбежал к ним, расцеловал всех и попросил присоединяться. Ну, делать нечего, стали петь. Потом костер разожгли, картошки напекли. Хорошо посидели и решили почаще так встречаться. Экспромтом, без объявления. Где король? Жил-был король, очень рассеянный, решил погулять пойти. Стал одеваться, взял валенки, но надел их вместо ног на руки. Вместо тулупа надел трусы и майку, а вместо шарфа повязал на шею гольфы полосатые. Вышел на мороз и давай от холода подпрыгивать. Не заметил, как свалилась корона с головы прямо в сугроб. Стал король тулуп застегивать. Глядь, а вместо тулупа на нем трусы и майка. Хотел побежать за тулупом, смотрит, а валенки-то у него на руках, на ногах ничего нету и бежать не в чем. Тогда решил он шарфом потуже завязаться. Вместо шарфа на шее гольфы полосатые. Ой, вспомнил король. Я же король. Прикажу, и меня во дворец отнесут. Шоколадом горячим напоят. Но не тут-то было. Корону он потерял, никто и верить не хочет, что он король. Пошел отсюда, кричат, самозванец какой-то. У нашего короля и тулуп есть, и валенки на ногах, и шарф, как у султана, махеровый. Мы ему пожалуемся, и побежали жаловаться. А король тем временем отыскал корону, надел тулуп, гольфы выкинул, шарф повязал и сел на трон. Король королем. Тут прибежали к нему разные люди и рассказали про самозванца в трусах. Рассердился король и приказал самозванца того схватить и отрубить ему голову. А теперь, говорит, мне жарко, я разденусь. И снимает тулуп, а под тулупом трусы и майка. Точь-в-точь, как у того самозванца. Да еще корона скатилась
и шар съехал, все сразу узнали того самого. Схватили его и понесли голову отрубать. А король кричит: «Я же король!» «А не знаем, какой ты король! Где твоя корона? Где твой тулуп? Где, в конце концов, шарф махеровый?» Принесли короля, положили голову на плаху и говорят палачу: «Руби, это самозванец!» А король ему: «Не руби, я король!» «Не руби!» — задумался палач, рубить или не рубить. «Ладно, — говорит, — пусть сам король придет и скажет, тогда отрублю». Побежали за королем, искали, искали, нет короля. Одна корона валяется под кроватью, да тулуп на троне, да шарф на подоконнике. Принесли все это к палачу, показывают. Ну, палач умный был: «Ну-ка, примерьте на этого самозванца», — говорит. Надели на короля корону, тулуп с шарфом и ахнули: «Настоящий король!» Тем дело и кончились. А все-таки быть плохо рассеянным.